minkä kiikuhahtaan ovi kultasusta kuohuavi, kultasusta kuohuavi paski leuvoilla valuvi. Добро пожаловать в летний тематический лагерь отдыха с 4 по 11 августа 2024 года, который будет проходить на Голубых озерах Финляндии в северной финской Карелии на хорошо оборудованной базе отдыха. Верные друзья Израиля, финская организация «Эксодус» совместно с телерадиокомпанией «ИРР-ТВ» организует прекрасную возможность для израильтян отдохнуть в тиши финской девственной природы и совершить увлекательные путешествия и экскурсии по местным достопримечательностям, познакомиться с богатой и удивительной историей северной финской Карелии, ее жителями, традициями, духовностью и культурой. В качестве активного отдыха предлагается рыбалка, грибные ягодные походы и, конечно же, финская сауна с аквапарком. Все это наполнит вас обновленной энергией, здоровьем и хорошим настроением. Лагерь рассчитан на активных людей, способных совершать пешеходные экскурсии и прогулки. Поэтому не забудьте взять с собой хорошую походную обувь и одежду, а также плавательные принадлежности. Лагерь благотворительный. Проживание, питание и экскурсии организует финская сторона, а на участниках лагеря лежит финансовая ответственность за прибытие в Финляндию и к месту проведения лагеря, а также за входной билет в аквапарк и музей карельской культуры. Лагерь начинается 4 августа, и после прилета на самолете в аэропорт Хельсинки участников лагеря встретит финская сторона, и организованно все вместе отправимся на скором поезде в город Йоенсу. Поезд отправляется со станции Тикурила 4 августа в 13 часов 13 минут и прибывает в 17 часов 51 минуту. Стоимость проезда на поезде составляет приблизительно 40 евро. После этого на заказном бесплатном автобусе все будут доставлены на долгожданную базу отдыха. Максимальное количество участников лагеря 25 человек, поэтому записывайтесь заранее и сообщите ваши данные координатору лагеря Екатерине Сумровой на WhatsApp или телефон плюс 972-54-791-7367. Терве Тулоа! Добро пожаловать! Minkä kiikuhahtaan ovi kultasusta kuohuavi, kultasusta kuohuavi, paski leuvoilla valuu.